Делаем дизайнерский ремонт в квартире 36 квадратных метров. Здесь у нас кухня-гостиная. Здесь будет у нас спальная зона, которая будет карнизом в будущем отделяться от зоны кухни. Здесь кухня-гостиная. В том месте будет располагаться сама кухня. За моей спиной будет находиться здесь вот обеденный стол, подвесная люстра красивая. Вот здесь будет у нас телевизор, какой-то маленький комодик. И вот переходим сюда. Тумбочка одна прикроватная, кровать будет максимально прижата к стене. Вот по стенам будет полностью у нас покраска, будут молдинги, так, на потолке поливертановые карнизы, трековое освещение. У нас прихожая зона, здесь вот шкаф для одежды, мини-пуфик, здесь у нас находится щиток, сейчас его не видно, да? Входная дверь, понятно, дверь открытого монтажа у нас санузел. Вот, в санузеле там уже у нас большой поддон в строительном исполнении, стирально-сушильная машина, тумба, зеркало. Вот такая вот квартирка.